Сидели мы, сидели, и тут пошел дождь. Сзади тучи там вообще серьезные. Но рыбак обещал нам вчера, что завтра будет дождь. Мы спрятались под зонтик. Вот вам видно кусочек, как он крутится, как бешеный. Уже дождь закончился. Смотрите, что происходит. У нас солнце, а там все черное. Просто черное. Дождь уже был раза 3. У нас пошел серьезный ливень. Смотрите, все горы, которые были видны, теперь не видны. Мы теперь даже не знаем, заберет нас катер отсюда или нет. Чего ты? Чего ты? Успокойся. Bonnie, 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 Bonnie. Бедная козочка. Кись, ты чего? Тебя собака хотела съесть, да? Кись. Кись, кись. Да, собака хотела съесть. Да? Ой, красивый. Ой. Что? Извините, могу я да вас сликам? Могу я да вас сликам? А вот завод по переработке мусора. Что самое интересное, он работает от солнечных батарей и совсем не воняет, и стоит практически в центре города. Вот так-то. Это вам не у нас, Европа. Ради вот этого прекрасного вида мы сюда снова шли. Фух, мы сюда ходили в первый день, но я не брала с собой камеру, потому что в каком-то диком ажиотаже были. И туда беги, и сюда беги. Но вид на старый город божественен. Вот он, со своей башенкой. Это остров Святого Николая. Мы туда ездили, плавали, точнее, купаться. Очень классно, вода бирюзовая, все супер. Но единственное, что видите, какие облака. Сегодня целый день идет дождь практически, весь день практически. И получается, что я сегодня купалась 3 раза, но море теплое, но выходить из воды
очень холодно, сидишь потом на пляже и мерзнешь. Вот я, честно говоря, еще ни разу не встречала, чтобы дождь был, ну, на таких морях, на нормальных морях, не на Черном море, там странная погода вообще. Но в таком климате, честно говоря, я первый раз встречаю, чтобы вот так было холодно и дождь. Ну, у природы нет плохой погоды, поэтому даже такая погода получилась прикольная. Интересно было посмотреть, как тучи заволакивают горы, что даже города не видно. Теперь отправляемся на прогулку в старый город, и ну, нужно немножечко сувенирчиков прикупить.